Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я записываю Омякель. Тут я уже несколько раз смотрел, и тут появилась новая глава Юджин. Давайте в нее и поиграем. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Скучно. Играем. Вдруг Дождь. Где дождь? Ладненько. Чтобы можно скотчем. Так. Там положить, потом там положить. Ворона. нужно вернуться обратно, сделаю вид, что ничего не произошло. Чего-то непонятно. Ты кто такой? А? Я тебя не знаю. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Наверное. Ну, вроде все на месте. Ага. Понятно. Не бей. Капкан? Капкан. Прикольно. Да. Красиво там было. Ну. Вот это. Логично было. Нифига. Да. Ничего нету. Вау. Гав. Я собака. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Аривадерчи, маньяк. Красиво. Теперь, мне кажется, вот так вот не будет звонить. Вот такой. Отличное место, чтобы спрятаться. О! Сюда еще залезть. Лампа. Лампочка.
я знаю, куда я могу ставить. Или нет. Или да. Ничего нет. Лампочку я включил. Теперь... Да будет свет, сказал электрик. И перерезал провода. Так что... Записка. Угу. Записка. Ну, записка. Ну, что дальше? Угу. Даже больше не помню. Ничего. Так. Угу. Угу. Давайте используем подсказку. Давайте сначала. Ага. Двигаемся на чердак. Не знаю, чего это. Так, делаем так. Включаем свет. Ага. Ага. Так. Ага. Ага. Ничего нет. Угу. Что вы пойдете? Если старая дверь выйдет. Ну, какой-то 12 было, да? 1, 9, 6. 1, 9, 6. А что, вот отсюда? Ага. Ага. 1, 9, 6. Ручка от топора. Топор. Где? Быстренько, быстро. 10 секунд. Итак, я к вам вернулся. Лампа маньяк уйдет. Вы же помните? Б! Так, погоди. Уходи. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
Находим. Что там? Что у нас тут в шкафчике? Плоскогубцы? Или что? А, это кусочки. Кусочки. Я знаю, для чего кусочки.